Всем привет, меня зовут Денис Катаев. Сегодня я не буду отбирать лучшие из культурной жизни мира. Искусственный отбор я посвящаю закону о пропаганде гомосексуализма, который, благодаря некоторым нашим депутатам, все-таки добрался до федерального уровня. Самый верный синоним слова пропаганда – это, наверное, реклама. Поэтому, пока это еще законно, предлагаю вам довольно субъективный рейтинг лучшей гей-рекламы в мире. Прямо сейчас. Поехали. Может быть, вы удивитесь, но и в нашей стране, где принимаются подобные законы, появилась первая реклама, ориентированная на гомосексуалистов. Это реклама социальная. Ролики появились ровно год назад. Их создатель – Центр социального развития и информации, который запустил этот проект специально для геев с целью профилактики ВИЧ, СПИДа и других инфекций, передающихся половым путем. Ну, так как в России подобные ролики скорее исключение, поэтому эта реклама занимает последнее 10-е место в нашем импровизированном рейтинге. Давайте посмотрим. Взаимное доверие – это прежде всего забота о безопасности друг друга. Используй защиту, доверяй и надевай. Ну вот, в отличие от геев, лесбийская тематика не так широко отражена в рекламе. Особенно почему-то она, правда, полюбилась автомобильным брендом, что довольно странно, на мой взгляд. И вот следующая реклама, которая занимает 9-ю строчку как раз из этой серии. Этот ролик в Италии, например, вызвал волну возмущения, в результате чего приняли решение даже запретить рекламу на телевидении. Не только в России, оказывается, живут поборники нравственности. Вообще, эта французская автомобильная марка частенько использует в своих рекламных роликах геев. Она даже инициировала полноценную рекламную кампанию, нацеленную на гомосексуалистов. И на критику там даже не обращают внимания. Наоборот, придумывают все новые ролики. Вот один из них. Congratulations, Dad. Очень часто гей-тематику используют в рекламе повседневных продуктов, но я имею в виду, конечно, на Западе, чтобы просто оживить ее, ну или рассмешить зрителей. Подобным эпатажем занимается один французский безалкогольный газированный напиток. Вот давайте посмотрим эту очень короткую и очень смешную рекламу. Après chaque rasage, le bon réflexe Orangina pour rafraîchir la peau et adoucir son cuir. Orangina naturellement. Так вот, итальянский бренд Dolce Gabbana – эталонный пример гей-рекламы. У влюбленных друг в друга дизайнеров Доминика Дольче и Стефано Габбана такой закон. В своих промо-компаниях они используют только моделей геев. И все чаще они их снимают с голым торсом. Но, по большому счету, это просто гомоэротика, ничего больше. Однако, вот, например, в рекламе часов D&G используется полноценный гомосексуальный сюжет. Давайте посмотрим. Dance music for people who want tomorrow's music today.
Активно поддерживает ЛГБТ-сообщество компания IKEA. Например, недавно в Италии на рекламном постере разместили двух мужчин, держащихся за руки. Слоган гласил «Мы открыты для всех семей». Она возмутила заместителя министра Италии по вопросам семьи Карла Джованнадри. Он потребовал запретить ее, так как, по его мнению, в данном случае ставится под сомнение сам термин «семья». Но эту рекламу удалось все же отстоять. А вот пример, например, бисексуальной рекламы от той же IKEA. Weil Florian auch mal größere Sachen verstauen muss, hat IKEA die passende Lösung. Далее пойдут довольно смешные ролики. Вот 4-е место в нашем рейтинге занимает веселая пародия на Адама и Еву, которая направлена, опять же, на гомосексуалистов. Эта реклама стала очень популярной в интернете, и наверняка вы ее уже видели. I'm Adam. Продолжаем улыбаться. 3-ю строчку занимает реклама чипсов. Такие ролики точно у нас на телевидении не увидишь. Вообще, судя по всему, этот бренд вообще перестал стесняться, ибо реклама, очень уж смелая. Только не пугайтесь. Все в рамках приличия. Давайте посмотрим. Итак, мы вплотную подошли к победителям. Серебро в нашем зачете получает реклама Bluetooth-устройства. Она просто очень прикольная и не зря победила на Каннских львах. Внимание на экран. Hello? Hey, Amy. Yeah, you can borrow it. Yeah. Sure. Look in the second drawer to the left. You going out with him? Well, yeah, I'll be home later. I'll see you there. Yeah, I like him. Where are you going? I know, I'm so excited. You're gonna look great. Call me later, girlfriend.
Ну и абсолютный победитель. Первое место в нашем импровизированном рейтинге занимает недавно вышедшая реклама одежды Abercrombie Fitch. Это популярная марка, давно использует гей-образы в своих роликах. Она не только вывешивает мужчин без рубашки на Елисейских полях в Париже в качестве рекламы, естественно. Компания прежде всего известна политикой, запрещающей дискриминацию по признаку сексуальной ориентации и гендерной идентичности. И это очень похвально. Вообще в западной культуре реклама целевой аудитории, которые выступают секс-меньшинства, нормальная и довольно распространенная штука. И прибегают к ней не только магазины интим-товаров и порно-журналы. Это обыденность, когда в рекламе, например, одежды появляются целующиеся парни. В нашей гомофобной стране до этого, конечно, еще очень далеко. В частности, благодаря таким вот законам. Очень жаль. Ну а на этом все. Посмотрите ролик нашего победителя. Всем удачи, пока. Ha!